чув спів. Друг мой, Вовка Алексеев, раз уж ты теперь в раю, вспомни, светил и рассеял дружбу нежную мою. Как на взгорочке сидели, мирным бременем дыша, как в бутылочку дудели, тихо мыслями шурша. При своих любимых строчках в свете ангельского дня на смородиновых почках жидкость выпей за меня. Эх, а был бы трапик спущен вниз, до наших дати нет. Вдруг у вас в небесных кущах и смородины-то нет. Но, капризно не слугуя, ты, амброзий другой, помяни меня живой. И до встречи, дорогой. На улице трава уже белеет от росы, не спится с непривычки в этом доме. Под сумрачным крылечком спят доверчивые псы, лизавшие мне вечером ладони. Прямоугольник света по стене сползает вниз, и дом уже не кажется дремучим. Чуть слышны вздохи престарелых половиц, похоже на далекий крик-скрип ключ. Мучительно знакомы тускло тлеют образа в жилище с электрическим светилом. И странное ощущение, что много лет назад однажды это все происходило. Не может быть, почудилось, все стерли бы года бессонным бредом тысячи постелей. Вот видите как, зачем вы сказали, что я не ошибаюсь?